А вот вековой дуб спокойно стоит. Его держат его могучие корни. Сильный ветер его может только слегка раскачивать, но не сломать. Он неприхотлив и прост в своем спокойном величии. Красивые грядки ему ни к чему. И как этот вековой дуб, будем же и мы стойко стоять под натиском любого ветра, любых обстоятельств, трудностей и испытаний. И даже любой ураган нам не будет страшен, если с нами Бог. Победоносная история русского народа знает массу примеров мужества, стойкости и бесстрашия. Будь тверд и мужественен, не страшись и не ужасайся, ибо с тобой Господь, Бог твой, везде, куда ни пойдешь.